Ну, вообще супер. Ой. Я на тренерах вы прикинули, я уже седьмой год пошел, как волейболом занимаюсь. Вот так вот. Нет, все, ребята, здесь нету никакого. Здесь можешь лишнее? Ага. Ты на какой хочешь? Мне тоже. У тебя получше. Одинаково. Ты посмотри, я фокус направила. Ага. Дождь пошел. Хрен себе. Как все клево горит, горело бы там геля. Я размазала. Полина! Тихо, я тебя не фото. Вот.